Я хотел бы больше рассказать и поговорить о политике в сфере поддержки возобновляемой энергетики в Российской Федерации, остановиться на основных моментах, которые сегодня уже упоминались, в том числе и по развитию нормативно-правовой базы в области поддержки возобновляемой энергетики. Хотел бы поблагодарить организаторов за возможность выступить и рассказать о основных элементах видения Министерства энергетики и действующей нормативно-правовой базы в части возобновляемой энергетики. Но я думаю, что сегодняшняя дискуссия будет достаточно интересной. Если говорить о законодательных основах поддержки возобновляемой электроэнергетики в Российской Федерации, то она построена на нормах действующего федерального закона об электроэнергетике, 35-й федеральный закон, который предполагает, по сути, три основных механизмов поддержки возобновляемой электроэнергетики. Это на оптовом рынке электрической энергии мощности в ценовых зонах оптового рынка, то есть в тех, это территории Европы и Сибири, в которых действуют рыночные механизмы ценообразования в электроэнергетике, это механизмы договоров поставки мощности возобновляемой электроэнергетики. В территориях розничного рынка, в территориях неценовых зон, оптового рынка, основным механизмом является норма закона об обязательности покупки электрической энергии с целью компенсации потерь сетевыми компаниями. И, соответственно, норма о компенсации технологического присоединения к электрическим сетям квалифицированных генерирующих объектов. Это компенсация из федерального бюджета стоимости технологического присоединения к электрическим сетям. Если говорить об этих мерах, изолированные энергосистемы, которые достаточно, так скажем, важны, в том числе для Дальнего Востока, для Республики Якутия. Основа — это базовая логика, это государственное регулирование тарифов, в том числе и нормы, предусматривающие долгосрочные тарифы, которые в том числе должны окупать инвестиции в соответствующие проекты. Министерством энергетики одним из основных и программных документов является программа программа энергоэффективности и развития электроэнергетики. По сути, это программный документ, в рамках которого работает министерство, и одна из подпрограмм данной государственной программы является подпрограмма развития и использования возобновляемых источников энергии. В настоящий момент эта программа реализуется, ее основными направлениями является первое — это развитие как раз нормативно-правовой базы, в развитии тех норм закона, о которых я говорил выше. И в первую очередь это план мероприятий правительства Российской Федерации о поддержке возобновляемых источников энергии, который, я там дальше расскажу, активно реализуется Министерством энергетики. Вторая составляющая — это уже, так скажем, проведение конкурентных отборов мощности возобновляемой энергетики в ценовых зонах. И один из таких для нас существенных моментов — это, так скажем, выработка основ политики, оценки части возобновляемой энергетики. И на этой цели мы предусматриваем достаточно большую работу по оценке экономического и технологического потенциала возобновляемой энергетики в целом в Российской Федерации с отдельным акцентом и вниманием к изолированным энергорайонам. Если говорить об указанных мерах, то меры по компенсации технологического присоединения к электрическим сетям объектов возобновляемой энергетики реализовано с точки зрения нормативных и поднормативных актов. Министерством энергетики утвержден приказ о процедуре и порядке компенсации
и субсидий по компенсации стоимости технологического присоединения. Этот приказ предусматривает до 50% компенсации стоимости техприсоединения в пределах 30 миллионов рублей по каждому объекту. Соответственно, до сентября каждого года мы собираем заявки. Приказ был утвержден в прошлом году, в этом году, надеемся, может начать работу. Пока еще заявок со стороны участников рынка не поступало, но еще у нас есть время. Деньги в бюджете предусмотрены на реализацию данного мероприятия. Если мы говорим о механизмах оптового рынка электрической энергии и мощности в ценовых зонах оптового рынка, это как раз та сфера, в которой реализуются федеральные цели поддержки возобновляемых источников энергии. Федеральные цели поддержки возобновляемых источников энергии в настоящий момент сформулированы как реализация и создание условий для локализации производства энергетического оборудования на территории Российской Федерации по 3 технологиям. Это возобновляемые источники на основе солнца, ветра и энергии воды, то есть малых гидроэлектростанций. Соответствующая нормативно-правовая база была принята в 2013 году, и она реализуется через механизмы рынка мощности, через так называемые договоры о поставке мощности, которые, по сути, обеспечивают инвесторам возврат инвестиций, но при этом налагают определенные требования по локализации производства генерирующего оборудования в Российской Федерации. Распоряжением правительства заданы ценовые параметры указанных договорных отношений и заданы требования по локализации и целевые степени локализации соответствующего генерирующего оборудования. Данный механизм работает второй год. В прошлом году прошел первый отбор по соответствующих проектов. Отборы проходят на конкурентной основе. Достаточно большие объемы были приняты в части ветроэнергетики, солнечной энергетики. Достаточно, практически не было объемов по малым ГЭС и ветростанциям. Но ситуация этого года, практически вот на днях завершен отбор проектов текущего года. Опять мы видим ту похожую ситуацию, практически полностью выбраны объемы солнечной энергетики, к сожалению, достаточно небольшие объемы по ветроэнергетике и по малым ГЭС. У нас всего 51 мегаватт мощности отобран по ветроэнергетике и 21 мегаватт по гидроэнергетике. При этом достаточно значительные объемы отобраны по солнечной энергетике, где достаточно конкурентная ситуация, и по некоторым объектам стоимость снизилась примерно на 18% от тех предельных уровней, которые заданы правительством Российской Федерации. Понятно, что 2 года работы этой программы говорит о том, что по солнечной энергетике программа успешно, по ветроэнергетике и по малым ГЭС есть действительно вопросы и проблемы. Здесь, не знаю, может быть, Патрик Виллинс скажет, как он организовывал работу, в том числе с компаниями отрасли. Есть ряд нареканий к этой нормативно-правовой базе, в том числе достаточно жесткие требования по локализации производства, которые компании, в том числе и производители оборудования международные, считают, что достаточно трудно реализуемые указанные в нормативно-правовых актах сроки. Есть вопросы по определенным стоимости, предельным уровням капитальных затрат. Но в настоящий момент это Министерство энергетики ведет работу, встречается с компаниями, в том числе на основе того анализа, который
проведено международной финансовой организацией, и в ближайшее время мы, наверное, выйдем с предложениями по корректировке нормативно-правовой базы в рамках данного направления. С точки зрения логики, как я уже сказал, основная цель этого механизма – это создание в Российской Федерации производства соответствующего генерирующего оборудования, которое в том числе может быть использовано для реализации проектов как в изолированных энергорайонах, так и на розничных рынках электрической энергии и мощности. В рамках разработки нормативно-правовой базы в текущем году было принято достаточно два постановления правительства. Первое, которое реализовывает планы по поддержке возобновляемой энергетики. Первое – это изменение постановления по квалификации генерирующих объектов, и которое упрощает требования по квалификации для генерирующих объектов. Второй проект – постановление о сертификации, о подтверждении объемов, произведенных на возобновляемых источниках энергии. Ну и в настоящий момент, по сути, Министерством энергетики завершена работа над проектом постановления, который должен задать ценовые параметры, тарифные параметры для возобновляемой энергетики в изолированных энергорайонах и на розничных рынках электрической энергии и мощности. Этот проект постановления внесен в правительство Российской Федерации. Ну и надеемся в ближайшее время принятие решения по правительству Российской Федерации по указанному проекту постановления. Основные идеи этого проекта постановления, по сути, носят там три части. Первое – это процедурные моменты, условия, описание существенных условий договоров, их учет в правилах розничного рынка электрической энергии. И блок ценовых параметров, который разделяется на два. Это розничные рынки в ценовых и неценовых зонах оптового рынка и ценообразование в изолированных энергорайонах. Разница между этими подходами в том, что в ценовых и неценовых зонах оптового рынка предлагается ввести предельные уровни капитальных затрат, как капитальных, так и условно-переменных затрат, для того, чтобы региональные органы власти при принятии тарифно-балансовых решений имели ориентиры и предельные значения для цен и тарифов на возобновляемые источники энергии. В изолированных энергорайонах мы не предлагаем введение предельных уровней капитальных затрат, движемся в логике реализации долгосрочных тарифов с определением на уровне постановления предельных уровней окупаемости, которые закладываются в проекты, сроки окупаемости и уровни доходности возврата капитала для региональных органов власти. Основой политики развития возобновляемой энергетики на розничных рынках, в изолированных районах, это, по сути, в данных областях и сферах электроэнергетики мы не видим федеральных целей развития возобновляемой энергетики. Мы считаем, что цели развития возобновляемой энергетики должны приниматься на уровне субъектов Российской Федерации, исходя из экономической эффективности, экологических задач, задач развития производства, возможно, рекреационных или иных целей, которые видят регионы в области возобновляемой энергетики. Поэтому одним из существенных элементов всей системы отношений предполагается
обязательность включения объектов возобновляемой энергетики в региональные схемы и программы развития с утверждением их на уровне первых лиц региона, для того, чтобы региональная власть понимала цели и задачи развития возобновляемой энергетики в субъекте